Сегодня я подписал директиву номер 21 и назвал ее «План Барбаросса». Что будем делать? Когда начнется эта операция, Европа затаит дыхание. Основная идея операции. Немецкие вооруженные силы путем быстротечных военных действий должны разгромить советскую Россию. Нам недостаточно разбить русскую армию и захватить Москву, Ленинград, Кавказ. Мы должны стереть с лица земли эту страну и уничтожить ее народ. Это война. Товарищи красноармейцы и краснофлотцы, командиры и политработники, партизаны и партизанки. На вас смотрит весь мир, как на силу, способную уничтожить грабительские полчища немецких захватчиков. На вас смотрят порабощенные народы Европы, как на своих освободителей. Великая освободительная миссия выпала на вашу долю. Будьте же достойны этой миссии. Война, которую вы ведете, есть война освободительная. Война справедливая. Пусть вдохновляет вас в этой войне мужественный образ наших великих предков. Александра Невского, Дмитрия Донского, Кузьмы Минина, Дмитрия Пожарского, Александра Суворова, Михаила Кутузова. Пусть осенит вас победоносное знамя великого Ленина. Под знаменем Ленина вперед к победе! Советы уже в следующее лето будут разгромлены. Я решил сосредоточить все основные силы и предпринять удар в направлении Кавказа. Враг бросает на фронт все новые силы. И, не считаясь потерями, лезет вперед. А некоторые неумные люди на фронте утешают себя разговорами о том, что мы можем и дальше отступать на восток. Отступление – это конец. Территория советского государства – это не пустыня. Отступать дальше значит загубить нашу Родину. Ни шагу назад. Ставка и Генштаб разработали план контрнаступления под кодовым названием «Уран». Две проведенные нами кампании 41-го и 42-го годов не привели к разгрому русских. Мы начинаем третью кампанию 1943 года, которая будет решающей. Мы провели тотальную мобилизацию. Это дало возможность довести численность наших войск, действующих на фронтах, до 9,5 миллионов человек. Такой армии Германия никогда не имела. Мы построили новые сверхмощные танки «Тигры», которые должны сокрушить оборону русских. Должны сокрушить. Таким образом, советские войска только за этот год освободили более половины своей территории. Уничтожили 56 дивизий, свыше 13 тысяч танков, более 14 тысяч самолетов. В последнее время командование немецких войск перебросило с запада 75 дивизий. Гласец. И большое количество боевой техники. Несмотря на это, Красная Армия продолжает прочно держать в своих руках стратегическую инициативу. Однако, для быстрейшего разгрома фашистской Германии советским людям хотелось бы, чтобы второй фронт был бы открыт в ближайшее время.
Избранный нами путь – это краткий путь к победе. Вот и все. Черчилль слишком много думает о том, что будет после войны, и в каком положении окажется тогда Англия. Я не вижу оснований рисковать жизнью американских солдат ради защиты интересов Англии на европейском континенте. У меня под ружьем 5,5 миллионов и 2 миллиона резервов в тылу. Я остановлю наступление русских. Я не пущу их в Европу. Пока все мы живы, нам нечего бояться. Мы не допустим опасных расхождений между нами. Но пройдет 10 лет, а может быть и меньше, и мы исчезнем. Придет новое поколение, которое не прошло через все то, что мы пережили. Что будет тогда? Ведь мы как будто собрались сюда для того, чтобы обеспечить мир, по крайней мере, на 50 лет. Что плачешь? Победа ведь!